Отже, чим викликане імовірне подорожчання цін на проїзд у маршрутних таксі, ми спитаємо у голови спілки перевізників-пасажирів у Сумах Олександром Запорожця. Пане Олександр, я вас вітаю. Отже, за що сумчани мають платити 3 гривні? Ну, ділося в тому, що а, дійсно всі перевізники подали бумаги о підняття стоїності проїзду в маршрутних таксі міста Суми. Ну, всі прекрасно бачать. А... что у нас сейчас происходит, то есть идет общее подорожание. То есть только в последнее время основной вид, вид топлива, это то, на чем работает большинство маршрутных такси, подорожало с 6 гривен 40 копеек до 7,98, если быть уже точно. То есть на сегодняшний день запчасти возросли, стоимость запчастей возросла буквально в два раза, то же самое резина подорожала, но все составляющие цены, все поднялось. Поэтому перевозчики просто вынуждены. У нас є зараз два виходи: або ми підіймаємо стоимость проїзду, або город може остаться без общественного транспорту. Uh -huh. А чи є якісь інші альтернативні варіанти, наприклад, вот, як в тому ж самому Києві або Харкові платити від. Ну, километражу, вот сколько это на ней. А, значит, в Киеве и в Харькове, но ну, других во всех городах никто не платит в зависимости от э, километража, все платят от э, протяженности маршрута. Uh -huh. То есть если маршрут короче, то он дешевле, а если маршрут длиннее, то он дороже. В городе Сумы построена так маршрутная сеть, что у нас э, практически расстояние всех маршрутов одинаковое. Uh -huh. То есть у нас не, нету, не, не, такого нет в городе. У нас все в районе 10 километров. Есть э, 10, есть 11 километров, 12. То есть это несущественно и на расход, на цену это не влияет. Uh -huh, uh -huh. То есть, скажем так, не влияет существенно. То, и, поэтому мы хотим прийти на сегодняшний день, мы обратились э, к городским властям, чтобы стоимость проезда была изменена и, скажем так, привести хотя бы более-менее экономически обоснованные Это 3 гривна на сегодняшний день изменились стоимость проезда. Это у нас поменялось Киев, Харьков, Днепропетровск, Донецк, Полтава. И все идут. Все везде от 3 до 4 гривен. Mm -hmm. То есть стоимость проезда изменена в этих пределах. То есть мы вынуждены. Здесь не идет, мы не ведем речь о увеличении прибыли, то есть о поднятии заработных плат своим работникам. Здесь идет речь о том, чтобы обеспечить выпуск автомобилей. Без данного поднятия мы не сможем работать. Стосовно пильговой категории, чи залишатся пильги от пенсионерам и школярам? Да, да, это, это льготы не говорят угу. То есть, как были, так они есть. Угу. Как пользовались, ни, ни на школьниках, ни на пенсионерах, это, то есть, не все льготная категория, которая у нас была, перечень, она также остается. Мы это не убираем нигде ничего, то есть, это берем на себя. Ну, то есть как, как было там 50 для школьников, Может, там, то есть варианты мы можем это даже оговорить эти все вопросы. Но сам факт я говорю, что как составлялась льготная категория, как была перечень льготной категории, она не уменьшится, то есть на льготчиках это все не распространится. Дякую, Пане Александр, за спілкування. Вот такие вот перспективы и нашим телеглядачам я нагадую, еще но вас чекає ще багато чого цікавого.